Я просто... Что-то я хотела. И сегодня я вам всем расскажу про пуделей. Пудели порода походит. походит от слова... Немецкого перевода? Да, немецкого перевода плескаться в воде. На самом деле перевод не очень подходит к, к, с... к характеру к самого с... пуделя. Да, самого пуделя. На самом... Они э, очень любят воду, они любят сушу, ну, полежать где-то на песочке, где-то такое. Полежать на солнышке, полежать э, на... Понежиться? Понежиться, да. На диване. Да. Ну, в общем, они любят, ну, там, когда их может погладить, ласково, знаешь? Ну, пудели, вообще-то, они бывают во Франции. Они, там порода сама зародилась. Да, а так пудели везде. И в Украине. В России тоже есть. В России, в Англии. Ну, бывают в США. Я видела в Майли Сайрус Короче, помнишь, в сериале Ханглантаны пудель был? То не пудель был? То шпиц. Да, ну похожи на пудель очень. Спицы очень похожи на пудель, а когда они маленькие, пудели тоже такие плохнатые. Да. Самый пудель. большой пудель? Самый большой... Пудель? Пудель э, это 45-60 сантиметров, но бывают и больше. 60-80. А самый маленький, твой, 23-29 сантиметров. Еще... Знаете, бывает и прямая и прямая шерсть и кудрявая ну и такая пухнастая Пушистая? Да, пухнастая, пушистая Карина у нас с Суржиком, как я, говорит Да э, Ну, пока что это все про пуделей э, Заходите вконтакте на нашу группу iCarly и смотрите фото, какие бывают пудели на самом деле Ну попрощаемся это был Шо? Ай Карли. -кар -кар Не забывайте его смотреть и добавляйтесь на наш канал.